В океане моря камень ляжет, на том и каменю церква стоит, на том и каменю церква стоит. В той церкви престол и стоит, в той церкви престол и стоит. На престоле книга ляжет, книга ляжет, Евангелие, читают ее два ангела, три архангела, перед ними стоит Мать Мария, дня так и плачет, горько рыдает. Ее слуги умоляют: не плачь, не плачь, Мать Мария, не плачь, Пресвятая. Ой, как же мне не плакать моего сына, да и распяли, терновый венец на главу клали, вином и желчью причашали. Не плачь, Мать